Дети читают стихи для лабиринта. Самойленко Ева, 5 лет. Стрекоза и муравей. Иван Сергеевич Крылов. Стрекоза, лето красное пропело, оглянуться не успела, как зима катит глаза. Пометрела чистополь, и тушнитер светлых боли, так под каждым лепестком был готов листок и дом. Все прошло, зимой холодной, нужда, голод достает, стрекоза уж не поет, и кому же в ум падет на желудок пятиголовый. Твой доской тучно, к муравью ползет она, не оставь меня, хуб милый, дай ты мне собраться с силой, для вечных тканей покорми и обогрей. Кумушка, не странно это, муравой твой ты лето, гладит тебе муравей. Летавый голубчик был в мягких муравах нас, есть не дрем за всякий час, так что голову кружила. Ах ты! Я без души, где-то целое все пело. И все пело — это дело, так пойди же попыши.